Стосунки с это вам вдаётся? в Открыто вам скажу, как только мы зашли в район обороны, там, слава про батальон распространилась, о том, что пришли каратели, они э, очень негативно относятся к местным, но я вам скажу больше, я сам родом со Славянска, поэтому я знаю и уверен на сто процентов, есть люди, патриоты, которые готовы за Украину, даже гражданские, которые здесь готовы за Украину жизнь отдать. Поэтому работу свою строю именно только, только в таком же русле. Но мы участвовали во всех мероприятиях, которые проводили местное самоврадование. Любые сборы, обязательно наш представитель, либо, либо я лично присутствовали на этих сборах и ну, беседовали с людьми мы точечно оказывали гуманитарную помощь малоимущим. То есть даже продукты питания, которые оставались у нас, развозили адресно тем людям, которые в этом нуждались. Больше того, обычный рядовой водитель покупал шоколадные конфеты и детям на улице раздавал, разъезжая на своей машине с красно-черным флагом. Прошла неделя, уже все дети махали ему рукой, привесывали. Картина по отношению к батальону, вообще к сборным силам поменялась. Через месяц, через полтора поменялась кардинально. Это видно было и в той помощи, которую они нам оказывают, информации, которую дают. Но есть и другая сторона. У многих людей мужья и сыновья воюют на той стороне. И семейные узы они. Все равно ближе, чем государственные. Мы тут, даже если золотом все обобьем, отношения будут соответствующие. Поэтому до конца это перебороть на данном этапе невозможно. Людям все равно, рано или поздно, это надоест. Надоест а нищета, которая есть, пустые полки в магазинах, завышенные цены на жилье, на, на продукты. Люди все равно будут организовывать партизанские движения. Как ни крути. Это только вопрос времени. Мы должны как-то ну, способствовать этому движению, чтобы война шла не только отсюда, но и в самом, в самом устройстве этого молодого государства, которое, ну, утопического государства.